Всем привет! В ремонте Опель нижний виток пружины лопнул на правой стойке. Буду менять саму пружину. Вот номер пружины. Она идет на бензиновые Опеля. На дизель они более жесткие и более толстая пружина идет. Так, и заодно поменяем салонный фильтр. Чтобы снять стойку, нам необходимо... Вот эту всю защиту снять. И дворник снять. Только после этого мы сможем добраться до крепежа стойки. И также салонного фильтра, чтобы поменять. Так, откручиваем все крепежные болты пластиковой защиты. Снимаем колпачок. Видим болтик на 13. Откручиваем его. После того, как открутили, все слаживаем в баночку. И часто проблема возникает, как снять сам дворник. Как я его снимаю, сейчас покажу. То есть открутили гайку, закрываем капот. И тут уже с этой стороны поднимаем его. И начинаем, вот, и начинаем шевелить. Все, получается, он выходит. Теперь дворник обратно ставим и поднимаем капот. Все, дворник у нас снят. Убираем в сторону. Если не снимается, можно, конечно, подсунуть сюда отвертку и помогать. Но... Желательно, конечно, взять съемник и съемником стянуть со шлицов. Все, снимаем эту пластмаску и смотрим дальше. В моем варианте достаточно отодвинуть. Полностью снимать ее не надо. Теперь видим воздушный фильтр. Снимаем его и пылесосим, и устанавливаем новый. Так, вот гайка крепления стойки. Вот старый салонный фильтр. Весь грязный. Вроде бы, вроде бы угольный. Да, угольный. Самое интересное, направление воздуха не нарисовано нигде. Фильтрон в упаковочке не угольные, но это лучше, чем старый. Грязный. Смотрите, видите, вот стрелочка, это направление воздуха. Все, достаем его и вставляем. Фильтр установлен. Теперь снимаем стойку. Ключиком на 8 держим за шток. Вкручиваем вот таким образом. Следующее, что мы делаем, это поднимаем автомобиль и снимаем колесо. Вот сама стойка. Следующее, что нам надо отсоединить провод от датчика АБС, снять тяжку стабилизатора и вот эти два болта после этого достаем. Видим, что один виток от пружины отломаны. Так, все откручено и достаем саму стойку. Так, вот стойка. Теперь нам что надо? жать пружину и открутить подушку пружина стянута теперь откручиваем верхнюю гайку тоже ключик ключик на 18 и сверху тоже будем придерживать на 8 так вот подушка немножко просела конечно не новая наша работа поменять пружина так подшипник не заклинивший вращается хорошо смажем его и будет все хорошо так один из нюансов это вот это отверстие оно должно совпадать вот с этой с этой отливкой то есть когда будете устанавливать должно совпасть типа вот так. Потому что сам подшипник имеет наклон. Стойку собрал, осталось только установить на машину. Не забывайте про метки. Правая стойка, она как раз выступ смотрит на тяжку стабилизатора. Левая стойка наоборот. Дополнительное видео по этому автомобилю. Я оставляю ссылочку сверху. Переходите, смотрите. Всем удачи. Ремонтируйте сами. Пока.